Отже, сьогодні Сегодня 28 серпня. От. Ми зараз знаходимось десь за 5 чи за 7 км від села Чорнотиса. В общем, ми вже майже виїхали до цивілізації. Вчора ми назбирали грибочків, я назбирав. А грибочки оказались поганые, поэтому у нас они все ушли в отбой. Вот они. Грибочки оказались горькими. Поэтому нам пришлось готовить кашку. Сейчас я снова готовлю кашку утреннюю. Водичка кипит для питья. Вот. вот так стоит моя палаточка. Пришлось боковые распорки опустить, потому что задувало холодом. Не рассчитал я. Оказалось, тут не так тепло, как я думал. Не так тут. И сейчас мы зайдем в гости, посмотрим, что тут. Вот тут наши а тут палатка Игоря стоит. А тут печет тыса. Чорма тиса. Зараз водичка прозрачна. А вчора була мутно противная. Вот. вот тут. Тут часто зупиняются туристы, поэтому куча мусора. Вот. Там обгорожен муравейник. Вот, собственно, так. Пока все. Сейчас будем снидать. такая вот она размером как палец ого она она хватается кусается да? да будет защищаться смотри как ух ты не трогай не трогай не трогай это жук вот такое Ведь мега существо ну чтоб показать ну вот рука вот такое живет страшное создание такое в Карпатах. В руку длиной. Убирай ногу. Огромный динозаврический. Ну, я бы его съел, конечно. Здоровенный. У него спереди такие хваталки. На морде он. Чпок. Хватает. Ну он устал, у него энергия кончена. Uh -huh. Вот мимо нас проходят коровки. Красивые такие уже да? буренки. Uh -huh. Тут у нас спадают дверички до купы. Вот, а вот это стояночка наша. А, это проходит я. Я вас сниму от этого. не хуже, чем в Швейцарии у нас. Коровки домой идут. Причем они отсюда были за 2 километра. Знают, когда идти домой коллективом. У всех колокольчики. Вот. А там он еще идут оттуда. И причем они переговариваются. Вот молодцы какие крупный рогатый скот. время час. Мы уже покупались, напились чаев, наелись каши всего подряд. И сейчас мы покидаем эту стоянку. Стоянка была замечательная. Единственное, что солнце тут почти сильно. Жарковато, а так ничего нормально. Все, едем на Ясыню. Тут еще одна развилка. В ту сторону тоже дорога идет. Мимо ручейка. Я здесь уже все вперед. Вот ну, а тут и хатинка лесника. Такая гарненька. Деревом крыть хатинки. Еще одна хатинка, деревом крыта. Дорожка, яка вода від нашей стоянки. Ой, яка а тут тыса. Сегодня вода чистая, никто не мутить ее. переночевали сейчас едем в Яры Ясеню. Вот эта река, какая уже огромная, по которой мы спускались. В нее влилось уже много десятков ручейков. Вот так вот гуцулы делают бревнышки. Вот. Вот такой деревянный мост красивый. Вот сейчас мы едем, нам несколько километров осталось. Сегодня мы будем на Черновце ехать. Все. Идем дальше. Тут участки загорожены. Клопизатор. Микрокабина такая. Танк. О, вот под такой грунтовочке приятнее ехать. А там буркивка настоящая началась уже все. Причем такая разбитая, страшно. 4 или четвертый километр или четвертый номер тут отличная водичка мы набираем ну да она прям с под земли бежит трубочка проложена и дальше мы движемся уже скоро чернотыса я уже бачу по пейзажу что мы близко скоро будем проезжать нашу ну, и перелаз на той берег Купательное углубление, отлично Уже мы совсем близко до села. Тут такие пласты на рычке и углубление. Глуб... Шо? Ну она тут есть. Уверняюсь. Отдыхательное место, красивое. Надо да вообще фотосессии сделать. Вдвоем сфоткаться в домике, да? Yeah. Шлагбаум. Яфы, Яфыни, что за яфыни? Пожай на 10. Лесничество. Его ни с чем не спутаешь. Вот. Мы все едем по черной тиси, никак не доедем до хорошего асфальта Вот оно место наше, там, где мы ужинали два года назад. Это островок. И зараз там тоже кто-то костер палит. Да, вот это, где -то, где -то было, да? это точно такая же сама хатинка была на половине. мы переехали через мостик, где было написано, что до такую. Сейчас найти и уже скоро асфальт будет. Наконец-то, наконец-то мы прибыли в благодатное покрытие. Вот. Это тут где-то церковь рядом, мабуть. Потому что машин много в этом месте.

Вот тут центр движения. Вот. У нас на базар так не сходится, как тут в церкву. Футбол. Лизы. Так, мы движемся на Ясине, а прямо по курсу у нас Петрос. Можна ще крупні. Все, ми прибули на розвілку в ясиню і зараз повертаємо на, на яринчу отуди. Оце відкрився тут амаркет. Але він такий поганенький. Це не хуже, ніж у всіх магазинах других. Степан... Типан. Фамілії не розібрати. І це краєзнавчий музей, Ясиня. От і кончилась я починається лазіщина. Це ми приближаємось до Яблуницького перевалу. Тут апост провірочна. Запускной. Вот он перевал обозначений. Тільки поки ще ми їдемо вверх. Продовжаємо їхати вверх. Джерело один. 1 ну, Тут джерело чисте, хороше. Водичка дуже холодна, але все одно дрістуся. Нафтуся, дрістуся, нафтуся і знафтусь. Да. Але це ще даже не вершина перевалу. От. Може бути. О. От знака, де було написано перевал. А мы все даримся и даримся, и он никак не закончится, подъемцей. Это це тут такой интересный круг. Похоже, что это и есть вершина перевала. Тут посредине перевала небольшая ямка. Не, еще 47 И 35 подвипер воротов. Это мы на Яблуневский перевал залезли. Вот она яблуниця Івано-Франківська область. Яблуницький перевал. О, висота 900 кілометрів. Так, отже ми зараз знаходимось Ужас. на яблуницькому перевалі. Тут корові шкури продають виділені. Отак лучше. Да. Ми знаходимось на яблуницькому перевалі, Висота 931 метр. Тут проходит как раз кордон ивано и Закарпатской области. Мы покидаем Закарпатскую, езжаем в ивано А когда это была граница Польши и австро венгрии потом это была граница Советского Союза и Австро-Венгрии. Очередной рубеж пойдем. Мы сделали это! Ура! Мы сделали это! Мы сделали это! Мы все перевалы Украины проехали. Ми свої виїжджаємо, ви це сделали. Там такі ступеньки вверх люди. Ааа, -а, це треба наверх йти. Понял. Ось село яблуниця і ось Івано-Франківська область починається. Ми зараз будемо в'їжджати в неї. Хоча б отак я... Так, оце тут. Базар, базар вокзал. Ага, так, да, це наверх треба лізти. А, це в честь. взятие перевала. Вот. Залез я по ступенькам. Сейчас пойду делать фотосессию. мы снова это сделали. Я это сделал уже второй раз. Теперь я зафиксирую фиксирую на видео. Я сделал это, я преодолел еще один рубеж, езжаю в Ивано-Франкинскую область из Закарпатский. это сделали. Ура! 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 Что было? знака. Находится Богоматерь. Да, тут в Ивано-Франклистской область спуск намного круче. А еще и местами дорога такая убитая. временно на реконструкции, въезжаем в Татарию. Вот в Татарию. И снова мы на этой развилке в Татарове ставим наоборот это вот пруд течет мы едем сейчас через верховину на черновцы на ярем не поехали а вот он пруд течет такой красивое такой кандион мы вверх поднимаемся потихоньку ми в'їхали у ворохту Поїжджаємо мимо цього мостика і далі їдемо в центр дорога тут страшніша Раховозна дорожка завертає туди по долині, по долині. а ми продовжуємо підйом. зараз ми проїжджаємо ворохту І їдемо далі в сторону Верховини. Знову ми приїхали в Ворохту. Знову ми в центрі возле магазину. Ош. Готові площадка. Де ми ще ніяк не виїдемо з ворогти, коли ба... Коли ба-ба! Ми торжественно покидаємо Ворохту. і движемося далі. Поворот на говерлу. Оце, оце сюди, типу, офіційний маршрут той, що нас тоді направляли. Ми оце проїжджаємо цей поворот, він десь тут далі. Це Коротше, Ми до нього доїхали. Але річки тут рядом не видно. Я щось ошибся насчет річки. Небеса нам подарили это место. Тут ожинка. Тут шикарный столик. Стоянка под палатки. И речка. Опаньки. Вот, грилировать можно так. Да? Потом зелененький лужок. Высшейший. И рядом речка. Вот, причем тут такой берег высокий у нее. С одной стороны. Прекрасная речушка с кристальной водой. Во! Причем очень высоким берегом. Метров 15, наверное. Вон а где Вот такое интересное место. Запрутка тут. Все, и мы сейчас стол у нас есть. Вообще не, у нас такой стоянки никогда не было. А рядом лесничество. Итого значит. На чем мы закончили? Это место находится сразу возле поворота на Заросля. Сразу за стол. Тут такая речечка. Вода якась мутновата в ней немножко. Но ничего, мы вот тут это... Вот тут есть отстояно. Мы что-то наберем по-любому. Вот. Ну а тут у нас таки, как я уже говорил, у нас даже туалет там он есть. Культурно все тут. А. Столик, за которым мы будем сегодня праздновать. конец нашего восхождения на горганы с помощью вот этого мерла вот нам оставили решетку как бы намекают на то что мы можем даже гриль приготовить вот. но у нас курка есть але мы будем готовить скорее за все по-другому мы ее сварим бульон час будем варить чтобы хорошо разварилось а тут буде моя палатка, а от там Ігоря. Вот типа того. Все. Следующее включение будет, наверное, во время приготовления блюда.